Привет, дорогие друзья! Сегодня мы с вами будем плести браслет, который называется Гексафиш. Выглядит он вот так вот. Плетется довольно легко. Для этого нам понадобится с вами станок. А станок нам с вами понадобится, чтобы каждые открытые стороны смотрели в эту сторону. И нам с вами понадобится всего, всего два сто два рядочком, поэтому третий я посоветую убрать. Также нам с вами понадобится крючок и резинки. Мы с вами возьмем резинку и оденем на 4 столбика. Далее мы с вами обвертим резинкой каждый столбик, обкрутим резинкой каждый столбик. Вот таким образом, как сейчас делаю я. Вкручиваем столбики. Вот таким образом, как сейчас делаю я, мы с вами будем обкручивать столбики. Обкрутили, да? Спускаем все вниз. Вот так вот. Далее мы с вами берем резиночку, еще одну, надеваем поверх вот этого восьмерочки и скидываем наши восьмерочки в серединочку в серединочку. Далее вот это мы с вами подтягиваем вниз. Берем еще одну резинку. Берем еще одну резинку. Одеваем ее поверх. Поверх. основной резинки и основную резинку скидываем вниз подтягиваем Берем еще резинку. Основную скидываем в середину. Подтягиваем вниз. Берем следующую резинку. Берем следующую резинку. Основную подтягиваем вниз. Берем следующую резинку. Основную скидываем в центр. Основную скидываем в центр. Скинули. Хорошо. Подтягиваем вниз. Точнее спускаем вниз. Берем еще резинку. Берем еще резинку. Основную скидываем вниз. основную скидываем вниз. У нас с вами получается как будто паутинка. Но мы сами ее не подтягиваем. Хотя, если вы плетете из обычных резинок, то можно подтянуть. Я же плету из пупырчатых резинок, поэтому боюсь подтягивать, так как они очень хрупкие. Так как они очень хрупкие. Опять я делаю резинки, основную скидываю в центр основную скидываем в центр опять одеваю резинку, основную скидываем в центр основные цвета скидываем в центр подтягиваем резинки вниз одеваем одеваем наверх, основные скидываем вниз в принципе, композиция очень простая. Нам с вами нужно просто одевать, подтягивать, скидывать, одеваем, подтягиваем, скидываем. Точнее, даже, точнее, даже. Одеваем, скидываем, подтягиваем. Одеваем, скидываем, подтягиваем. Правило очень легкое. Правило очень легкое. основные опять же скидываем вниз. Вот так вот. Так вот чудненько. У нас сами получается. Вон, посмотрите, пока что какой толстый у нас получается. Какой толстый он у меня получается. Он должен выходить потоньше, так как у вас резинки скорее всего обычные. Если же вы плетете из пупырчатых резинок, то посмотрите, какой он у вас толстый и объемный. Пока что. Ну и теперь мой любимый момент. Мой любимый момент. Когда мы с вами скинули... У нас вот здесь вот уже есть. Он такой толстый, мы его сейчас растянем. Ой, мой любимый шикарный момент. Вот мы его растянули вот так вот. Сейчас мы с вами добавим резинок. Ну вот, дорогие друзья, мы с вами доплели наш браслет. Одеваем последнюю резинку. У нас с вами получается вот так. Скидываем основной цвет. Скидываем основной цвет. И Дальше делаем вот что. Мы с вами берем вот с одного столбика резинку и одеваем на противоположный. Дальше берем с ряд стоящим ей столбиком и также одеваем на один и тот же столбик. Берем еще одну резинку и одеваем на тот же столбик. На тот же столбик. Вот так вот. Мы с вами все одели. Теперь берем клипсу. Надеюсь, ну, нас с вами много. И зацепаем. Да, зацепаем. И зацепаем. Ну вот, ребят, одну сторону мы с вами зацепили. Теперь на этой стороне у нас с вами должно быть две свободных веревочки. Мы их оттягиваем и вторую сторону. Ним подсоединяем, у нас с вами получается вот такой прикольный красивый пухленький черненький браслет. Вон, очень прикольно смотрится, очень прикольно смотрится на руке, очень красиво смотрится и изящно. Ну что ж, всем спасибо, всем пока.